Всем привет, это канал Регион 60 Рус. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Но не забывайте про колокольчик. А Сашенька опять сегодня забыл сделать то, что должен был еще вчера. Вот такие у меня масленочки валяются с работы. Шприц приватизировал, там их 3, а у меня ни одного. Хотел вкрутить, но они скотины на 9. На 9 у меня ключа нету. Есть только универсальный. Вот такой. Но вышла вторая проблема. Ключ до такой степени валялся, что у него засохла и забилась башка напрочь. Ну что, сейчас отверточкой почистим. Отколупаем всю эту грязь. И прошприцуем шаровые, новые. Послушайте. Надеюсь, слышно. Это новые шаровые. Абсолютно новые. Как всегда, я снизу открутил заглушку, уже потерял. На левой стороне, правую еще не трогал. Правая идентична после замены шаровых. Даже еще сильнее. Вот такие шаровые я купил в магазине, новые. А они оказались сухие. До этого покупал, никаких проблем, поставил, поехал. А эти придется шприцевать. Чувствую, еще и вверх надо будет. Сверху маленько будет посложней. Сверху мы одну масленку возьмем, пойдем, подберем в магазине сверлышко и мечик. И будем нарезать сверху резьбу. Так же, как снизу, потому что сверху нет отверстия под масленку. Почему делают только снизу, не понимаю. Сверху, по идее, тоже надо бы. Место там позволяет, чтобы ее не зацепить. Ну ладненько, сейчас почищу шприц. Честно, скомпиженный. И буду шприцевать еще советским литолом, который хрен знает с каких времен в этом шприцу лежал. Черный. Даже не литол, солидол. Он там в груди металлолома валялся, я его подобрал. Думаю, что будет валяться. А мне он нужней. Да надо продавать это ведрище. Эту семерочку. Ну вот с таким звуком. Я боюсь всех покупателей. Перепугаю их. Разбегутся, как таракан от тапка. Ну ладненько. Сейчас почистим. Навернем. Покажу, куда вкручивается. И прошприцуем. А, вот что еще сделал. У меня маленькая проблема. При такой жаре начал отказывать бензонасос. Отодрал я утеплитель. Вы не поверите, я его еле 2 руками поднял. Он килограмм 8 весит. Я его помыл, грязь оттуда вытекла, кошмар. И он где-то вот такой толщины. Сантиметра 1,5-2. Ну тут от старый заборник. Он как раз напротив насоса. Мы обкромсаем, чтобы встречный поток воздуха шел на обдув бензонасоса. Попробуем решить проблему так. Потому что мотор не греется. Мотор в норме стоит по температуре. Но отказывает насос. Насос, вот, там видите, новый поставил. Ничего не поменялось. Насос перегревается от такой жары и отказывает мембрана работать. Проверил очень просто. Взял. Пришлось купить минералки. Половину бутылки сам выпил, половину вылил на насос. Насос закачал. А, вот еще. Из косяков. Стало пропадать масло. Начал смотреть где. Вы не поверите. Нигде ничего не текет, но масло пропадает. И тут обратил внимание на вот этих 2 заклепки пробки. Когда заводишь двигатель, вот эта полость вся в масле. Вот тебе новый запчастя. Вот даже видно, что масло
Оно просто тупо из-под пробки через вот эти две заклепки вытекает. Меняем шило на мыло. Меняем, как говорится, хорошее на новое. Ну что, придется снимать, проклепывать еще раз заводскую клепку. Больше вариантов не вижу. Ну ладненько, пошел чистить насос. Ой, шприц. Ну что, разобрали наконечник. Одна часть, вторая часть, пружинка. Сам поршенек, который еще по центру надо прочистить будет. Шайбочки и вот эти зажимчики. Делают эти буртики, если видно. Съедает, и он не держит. И не прокачать потом будет масленку. Откручивается вот отсюда. Вот я в тисках его открутил, потом ключом на 17 зажал, развернул, все это вытащил. Там, как всегда, грязь, песок, не пойми что, потому что голова нащелкивается не всегда на чистые масленки, и все это туда попадает. Из-за этого херово качает. Ну, сейчас мы его протерли, сейчас вот тут проткнем отверстие и соберем, и будет работать. Бывало, что когда напряженка была, вот здесь аккуратненько в краешек сварочки подтачивали, капали, а потом напильничком подтачивали. Было и такое, чтобы он держался, потому что работал на бульдозере 130-м болотнике, а натяжка гусениц там за счет литола. Там стоит поршень, в который накачивается литол. Он шток выходит, и гусеница натягивается, иначе она скинется. А гусеница там скинется, поверьте мне. Ничего хорошего от этого нету. Ну ладненько, сейчас соберем и пойдем прицелать нижние шаровые. Ладненько, покажу. Может, кто не знал, не видел. Берется эта колба. Берется вот эта хрень. Шайбочка. Одевается. Вот так. Потом берутся эти пластиночки с зажимчиком вниз. Одна. Вторая. Закидывает третью. Ой, блин, третью никак закинул. Сейчас заново все. Ну, в принципе, можно вот так, конечно, сделать. Вот. Раз. Конечно, одной рукой плохо. Сейчас я попробую писать. Вы видели? Надеюсь, видно. Вот так вот, да. Вот так вот все это собирается. Вот так вот. Вот они. Вот так получается. Если видно, конечно. Сразу прошу прощения за съемку качества. И вот так одеются. Туда хлоп. Вот туда. Отверточкой, конечно, поправляем. Проталкиваем. Вот одна. Вот и бывает такая херня. Она может выскочить. Пальцем снизу поддерживаем и пропихиваем. Пока они примерно вот так не встанут. Вот. Если, конечно, сразу прошу прощения, можно и ничего не увидите вы. А я тут распинаюсь. Потом пружина. Просто забыл штатив. И вот эта хрень закручиваем. И так закручиваем. Все это. И вот у нас получается. Потом в тесочках вот так вставляем. Поджимаем. И ключом на 17 доворачиваем. Потому что рукой там может у кого пойдет, а у кого нет, как у меня. Потому что держит пружина. Вот так вот. Сильно-то можно и не затягивать. Ничего страшного. Потом просто-напросто берем шприц. И
просто вот так закручиваем. Без фанатизма. Можно чуть-чуть ключиком. Сейчас коленком поддержу. Ну, в принципе, вполне хватает. Вытираем лапки. Вот так все это получается. Теперь там шток, где 3 зажима, пружинка. При вставлении масленки они отходят. Вот эти должны усики, которые внутри, защелкиваться на масленке и ее удерживать. И при этом должно быть более-менее герметичное хотя бы соединение для прокачки литолом. Ну ладно, пошел сейчас вкручу масленки шаровые. Покажу, куда я их вкрутил. Ну что, проблему мы победили. Прокачали, шаровые были абсолютно пустые. Фу, еле их пробил. Скрип наконец-то ушел. Теперь хоть покупатели не разбегутся с первого раза. Это реально. Попробуй объясни покупателю, что новая шаровая стоит. Скажет, вталкиваешь мне фуфло. Теперь можно спарить. Крепить только вот капот на петлях. Ох. Вот оно все смазано, колесо натекло. Что я только не пробовал, даже со шприца пробовал вкачать. Шаровые герметичные, просто охренеть. Со всех щелей с них поперло, даже где контачная сварка стоит. Обалдеть. Но зато хоть узнаешь, прокачал ты или нет. Если полезл со всех щелей, значит все нормально. Так, заглушечка. Тут пришлось маленько подхимичить. Вот заглушки заводские. Но тут пришлось на резьбу намотать нитку обыкновенную со швейной машинки и вкрутить, потому что она проскальзывала. Это просто жесть какая-то. Такое говно я еще никогда не видел. Со скольких? С 8-го года я покупаю эти Жигули гребаные. Такого еще ни разу не видел говна. С каждым годом все хуже и хуже запчастя. Останется нам поменять переднюю резину. Слики мои самодельные снять. Потому что они все перелопавшись, как еще не спускать. Протектора нету. Надо будет съездить на развал. Схождение. Есть у меня 2 покрышечки летних. Ну такие подношенные. Но еще походят. Для продажи пойдет. Они хорошие, не спускают ничего. Все нормально. Вот у меня здесь перевороты стоят. Ур. Сиденье с Жигулей. Ну и пила. Батька забыл убрать. Да, батька, конечно, молодец, сложил дрова. А рельсы я забыл, не успел убрать. А, народ катается, гуляет. Сегодня ж Троица. Празднует. А мне не хочется. Вот просто не хочется и все. Ну, на сегодня решил это все. Так что всем пока-пока. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Не забывайте про колокольчик. И что я хотел-то еще? Ну конечно, подписка.
А то смотрю, народ смотрит без подписок. Просто сделайте. Там сбоку есть красный квадратик. Сделайте его, пожалуйста, серым. Большая моя просьба. Просто нажмите на него одним клавишем кнопки. Это ж не так уж и сложно, а для меня приятно. Ну ладно, теперь точно. Всем пока-пока.